лесной дорожке шла рыжая лисичка и нашла скалочку. Подняла и пошла с ней в соседнюю деревню. Стучит в дверь избы. Тук-тук. «Кто там?» – спрашивают хозяева. «Я лисичка-сестричка. Впустите меня к себе в избу переночевать. У нас и так тесно. Я не потесню вас, лягу на лавочку, хвостик под лавочку, а скалочку под печку». Хозяева ее впустили. Легла лисичка на лавочку, хвостик положила под лавочку, а скалочку под печку. Рано утром, пока хозяева не проснулись, лисичка встала и закинула скалочку в печку. Та и сгорела. Проснулись хозяева, а лисичка к ним с вопросом: «Куда подевали мою скалочку? Давайте мне теперь за нее курочку». Хозяевам делать нечего. Пришлось отдавать курочку. Положили курочку в мешок, лиса взяла его и пошла дальше. Идет, а сама поет. Шла лисичка по дорожке, нашла скалочку, а за скалочку взяла курочку. Так с песней дошла она до соседней деревни. Стучит в дверь избы. Тук-тук. «Кто там?» – спрашивают хозяева. «Я лисичка-сестричка. Впустите меня к себе в избу переночевать. У нас и так тесно. Я не потесню вас, лягу на лавочку, хвостик под лавочку, а скалочку под печку». Хозяева ее впустили. Легла лисичка на лавочку, хвостик положила под лавочку, а курочку под печку. Рано утром, пока хозяева не проснулись, лисичка встала и курочку съела. Проснулись хозяева, а лисичка к ним с вопросом: «Куда подевали мою курочку? Давайте мне теперь за нее гусочку». Хозяевам делать нечего. Пришлось отдавать гусочку. Положили гусочку в мешок. Лиса взяла его и пошла дальше. Идет, а сама поет. Шла лисичка по дорожке, нашла скалочку, а за скалочку взяла курочку, а за курочку взяла гусочку. Так с песней дошла она до соседней деревни. Стучит в дверь избы. Тук-тук. «Кто там?» – спрашивают хозяева. «Я лисичка-сестричка. Впустите меня к себе в избу переночевать. У нас и так тесно. Я не потесню вас, лягу на лавочку, хвостик под лавочку, а гусочку под печку». Хозяева ее впустили. Легла лисичка на лавочку, хвостик положила под лавочку, а гусочку под печку. Рано утром, пока хозяева не проснулись, лисичка встала и гусочку съела. Проснулись хозяева, а лисичка к ним с вопросом: «Куда подевали мою гусочку? Давайте теперь мне за нее вашу девочку». Хозяевам жалко было отдавать девочку. Посадили они в мешок вместо девочки большую собаку. Лиса взяла его и пошла дальше. Идет лиса и говорит: «Девочка, а ну пой мне песню». А в ответ из мешка послышалось собачье рычание. Лиса напугалась, да и выпустила мешок из рук, а оттуда выскочил хозяйский пес. Бросился он на лису, а та наутек. Бежала и под пенек в нору спряталась. Сидит, дрожит, сама с собой разговаривает. «Ушки, что вы делали?» «Мы слушали». «Ножки, что вы делали?» «Мы бежали». «Глазки, что вы делали?» «Мы глядели». «Хвостик, что ты делал?» «Мешал тебе, все за кустики цеплялся». «Ах ты, вот я задам тебе!» С этими словами высунула лиса хвост из норы. «Ешь его, собака!» Собаке 2 раза говорить не пришлось. Схватилась она за лисий хвост, вытащила рыжую плутовку из норы и давай ее трепать. Тут и сказки конец. Кто слушал, молодец.